Добрый день, уважаемые дамы и господа. Сегодня для всех нас есть одно очень важное, интересное событие. 3 дня тому назад решением уголовного суда итальянского города Перуджа 7 работников правоохранительных органов Италии приговорены к длительным срокам лишения свободы за кражу Алмы Шалабаевой и Алуа Аблязовой в далеком уже 2013 году. Это очень важное для всех событие и очень интересное событие. Спустя 7 лет после проведения такого преступления в конечном итоге люди получили наказание, заслуженное наказание. И Италия подтвердила, что судебная система Италии, она является независимой системой. И это отрадно понимать, что это является, наверное, первым таким очень мощным щелчком Нурсултана Назарбаева о том, что не все в этом мире продается, не все покупается. Кстати сказать, что Казахстан сегодня в Европе расценивается как диктатура, очень такая коррумпированная, очень страшная диктатура, которая благодаря большим доходам от разработки, добычи и реализации природных ископаемых располагает к себе мнение влиятельных лиц в Европе. И самое, что я считаю неприятно, что за счет этих финансовых ресурсов старается преподать себя, эта диктатура, в нужном ей свете. Но это и есть диктатура. И еще раз подчеркну, что это важное событие в Италии. И этому предшествовала, конечно, глубинная работа. Хочу отметить по моей личной семье, по мне лично, как работали казахстанские службы. И мы испытали здесь мощное давление со стороны частных детективных компаний. Первая компания была британский «Дилижанс», которая устанавливала GPS-ки на машины, проводила фотографирование, съемки вела. И наши дети сфотографировали всех этих представителей компании «Дилижанс», передали в следственные органы Швейцарии. И эта компания моментально исчезла из Швейцарии и прекратила свои действия. После этого Акарда меняет вектор своих действий и всю оперативную работу поручает компании Арканум, которая находится в Цюрихе, в Швейцарии, и занимается частным сыском. Чего только мы не испытали в этот период времени, всякие шпионские программы, и попытка взлома почты, и только компания Google присылала сообщение, была попытка взлома или входа несанкционированно в вашу почту. Пришли какие-то сообщения подозрительные, мы бежали к своим адвокатам, те давали специалистам, специалисты подтверждали, что это вирусные программы, которые будут следить за вами. Все материалы передали в федеральную полицию, полиция возбудила уголовные дела, и начался процесс по расследованию уголовных дел по части шпионажа на территории Швейцарии в пользу Казахстана специальными службами Казахстана или нанятыми на работу частными сыскными структурами. И Нурсултан Назарбаев, к удивлению многих европейцев, включил свою группу так называемых адвокатов, очень влиятельных в прошлом
И сейчас социал-демократов европейских, ну, достаточно назвать экс-канцлера Германии Герхарда Шрёдера, экс-канцлера Австрии Альфреда Гузенбауэра, двух вице-премьеров Италии Романо Проди и Сильвио Берлускони, вице-премьера Великой Британии Тони Блэра, экс-президента Польши Квасневского. И это все политические, так сказать, лоббисты, которые в любой момент высказываются в пользу Назарбаева, в пользу Казахстана и, естественно, против демократов, против лиц, которые борются сегодня с режимом Назарбаева. Это политические лоббисты. Но здесь есть еще и бизнес-лоббисты, которые занимаются бизнесом в Казахстане и охотно оказывают свои услуги Назарбаеву и его команде. Это те компании, которые работают в Казахстане, проживают в Швейцарии и оказывают свои услуги. Мало того, зять Назарбаева Тимур Кулебаев открывает здесь различные лоббистские структуры, как Ромпетроль и там так далее, засылая сюда своих людей, которые занимаются здесь якобы трейдинговскими делами, а на самом деле вели слежку за нами и строчили отчеты, что необходимо сделать, на что усилить внимание. В частности, был такой Байжанов Улан. Кстати, мы с ним очень хорошо знакомы. Когда я был первым заместителем мэра города Алма-Аты, он возглавлял управление юстиции, а затем стал лоббистом Нурсултана Назарбаева, проживал здесь. Мало того, что он жил и обеспечивался за счет Тимура Кулебаева, так умудрялся за счет бюджета Казахстана еще усиливать двери в своей квартире, делать сигнализацию и так далее, поскольку у него были такие страхи великие, что он в своих отчетах писал, что Храпунов все знает обо мне, знает мой адрес, и в конечном итоге он убежал из Швейцарии, страшно напуганный, что мы можем повлиять на его дальнейшее пребывание здесь. И все эти бизнес-лоббисты оказывают услуги соответствующим структурам. И когда мы почувствовали, что уголовное преследование по части шпионажа на территории Швейцарии в пользу Казахстана, мы вынуждены были обратиться к президенту Швейцарии, которая очень оперативно рассмотрела данный вопрос, дала поручение вновь возобновить все мероприятия по уголовному преследованию или расследованию уголовного дела по отношению к шпионажу. И в 2012 году я лично на себе испытал попытку выкрасть меня из Швейцарии или вывести меня за пределы Швейцарии в страну, лояльно расположенную к режиму Казахстана, где можно легко добиться принятия решения по экстрадиции и увезти меня в казематы Назарбаева. А там уже дальше все ясно и понятно. 20-25 июня 2012 года через работников структуры нашего сына Ильяса появляется один человек из Казахстана, говорит, что я вот такой-то, я знаю Виктора Храпунова, я с ним где-то пересекался, я знаю Мухтара Аблязова, я с ним якобы несколько дней сидел в одной камере. И вот эти все моменты меня лично насторожили. И он очень добивался встречи со мной. Потом стало понятно, почему. Вначале мы подумали, что это просто происки власти Казахстана. Но потом, когда вскрылись все эти вопросы по переписке чиновников Республики Казахстан, когда открылись материалы Казаворд, и я лично прочитал, что для чего он был заслан сюда, чтобы меня выманить в страну другую или город любой другой,
и оттуда, уже захватив меня, увезти в Казахстан. Но встреча у нас не состоялась, поскольку он нам показался подозрительным. История имела продолжение. 3 ноября, находясь в городе Женеве, в отеле «Кемпинский», мы встречались с французскими журналистами, которые приехали специально взять у меня интервью по режиму Назарбаева и по нашему положению дел в Швейцарии. Когда мы практически закончили с журналистами, вышли на улицу, должны были сделать несколько фотографий, и вдруг подъезжает полицейская машина, останавливается, мы стоим с журналистами, выходят 2 полицейских, мужчина и женщина, и сразу обращаются ко мне и отводят меня в сторону, просят документы мои. Ну, я подаю документы, они проверили, тут же в машине на компьютере все пробили, подошли, извинились и сказали, был звонок от службы охраны Кемпински, отдали честь и уехали. Но вместе с тем они оставили свои координаты и номера жетонов своих полицейских. В случае, если необходимость будет засвидетельствовать именно этот факт того, что это было, пожалуйста, обращайтесь к нам. И когда мы зашли в Кемпинский и попросили службу охраны дать свои показания по этому случаю, они долго не хотели раскрывать свои карты, но затем сказали, да, был звонок из посольства Казахстана, и представитель посольства Казахстана сказал, что у вас в Кемпинске сидит террорист, человек, который разыскивается Интерполом, Виктор Храпунов, срочно вызовите полицию, сдайте его разыскивает Интерпол. Ну, в тот момент мы тоже подумали просто происки власти по отношению ко мне. Но проходит совершенно немного времени, и вдруг я получаю электронную почту от одного казахстанского, я бы сказал, этого интересного сотрудника Комитета национальной безопасности, который благодаря Комитету национальной безопасности внедрялся в оппозицию, которая находится за рубежом. Это Серикжан Мамбеталин, который пишет, что он будет буквально на 1 день в Женеве, хочет со мной встретиться, обсудить вопросы гражданского совета, гражданского, значит, комитета, который будет смещать режим Назарбаева, и он еще бы хотел со мной поговорить, узнать мое мнение. Ну, что мне показалось тоже подозрительным, поскольку он был замешан в одной истории, казахстанской истории. Ну, я ответил, что если будет возможность, будете в Женеве, сообщите, я постараюсь с вами встретиться. Но встреча не состоялась. Тогда он вышел на мою супругу Лейлу Калибековну, и ей уже говорит, мы хотели встретиться, но не получилось, не состоялась встреча, я бы хотел узнать причину того, что не состоялась. Но когда мы узнали конкретное назначение этого человека, оказалось, что режим Назарбаева сменил тактику. И одним из руководителей моего похищения в Швейцарии или вывоза в другую страну оказался Абай Сарсикеев, который многое время прожил в Соединенных Штатах Америки, общался с послом Казахстана в Америке, представителем России в ООН Чуркиным, с компанией «Шеврон», «Шелл». И благодаря родственным связям с Токаевым он получил влиятельных политиков и правоведов и заручился поддержкой именно влиятельных политиков и правоведов, которые пообещали Сарсикееву оказать содействие на Швейцарии для того, чтобы Швейцария выдала меня казахстанской власти. И вот этот Сарсикеев подключил Мамбеталина в свою группу, и он конкретно получил поручение от Назарбаева через Кулебаева Тимура заняться вопросом
моего похищения или реализации значит, законного решения об экстрадиции меня в Казахстан. Абай Сарсикеев засветился во многих вопросах. В частности, в Казахстане на него возбуждено было уголовное дело по отношению к мошенничеству. Он подделал подписи, его ГУВД города Алматы арестовал. И Токаев вдруг звонит мне и говорит: Виктор Вячеславович, окажите содействие, чтобы ваше ГУВД ни в коем случае не привлекало к уголовной ответственности этого человека. На что я ответил: Касым-Жомарт Кемелевич, я не имею права вмешиваться в действия правоохранительных органов. Если совершено преступление, то пусть он несет его наказание в строгом соответствии с нашими законами. То есть это подчеркивает то, что Сарсикеев был на крючке у спецслужб, и они дали ему конкретное поручение заняться моими делами. И в этом проявляется вся суть Назарбаева, и раскрывается его сущность. Он увлекает в свои карательные мероприятия все больше и больше окружающих его людей, государственных служащих. В частности, в данной ситуации подключен был министр иностранных дел к решению этих вопросов. И он живет, конечно, по своим понятиям. В его понятиях лучший оппонент – это мертвый оппонент, чего он доказывал своими действиями неоднократно. Достаточно назвать 3 фамилии: Нуркадилов, Сарсенбаев, Алиев. Кто следующий, жизнь, как говорится, подскажет. И в этой связи 29 августа 2013 года наша семья пережила очень мощный стресс, когда мы услышали, что группа вооруженных людей, порядка 50 человек, захватила дом, где жила Алма Шалабаева со своей малолетней дочерью Алой, и что Алма захвачена этими вооруженными людьми, увезена в неизвестном направлении, и никто не знал, где она находилась. Наш сын Ильяс со своей женой Мадиной срочно выехали в Рим для того, чтобы на месте оказать помощь в решении всех этих навалившихся вопросов, связанных с незаконным действием группы вооруженных людей, которые представились и полицией, и мафией, и непонятно было, кто из них полиция, а кто из них мафия. И когда наш сын включился в эту программу, смогли найти Алму в полицейском участке, пытались ее туда вызволить, но полицейские власти не упускали Алму. Мало того, через сутки они ворвались снова в дом, забрали малолетнюю дочь Аллу и увезли ее точно так же в полицейский участок. И было понятно, что они готовят вывоз Алмы и Алуы в Казахстан, похищение их. Ильяс с адвокатами пытались помешать этому процессу, но они увидели, как Алма с ребенком зашли в самолет, и вновь наш сын Ильяс пытался вместе с адвокатами повлиять на действия диспетчеров и по пути следования самолета из Рима в Казахстан попытаться посадить его на европейской части в какой-то стране европейской. Все время шли переговоры диспетчеров с командиром корабля, и об этом говорит Алма Шалабаева, когда она в самолете сидела и видела, как 2 представителя комитета нацбезопасности, которые были в самолете, постоянно бегали в кабину к пилоту и шли какие-то переговоры. Ну, самолет улетел, и стало понятно, что не смогли задержать этот самолет, не смогли освободить, поскольку преступный замысел Нурсултана Назарбаева
подкрепленные действиями незаконными полиции и других структур, которые были наказаны, в общем-то, решением суда, они сделали свое дело. Наш сын Ильяс принимает решение забрать гостивших у Алмы и ее родной сестры с мужем и малолетней тоже дочерью и вывести в безопасное место в Швейцарию, поскольку им тоже угрожали по отношению к мужу жены, были применены физические действия, то есть он просто-напросто был избит. Ему конкретно сказал полицейский прямо в лицо: «Я здесь мафия, что я скажу, так и будет. Скажу, ты преступник, ты будешь преступником». И когда Ильяс с Мадиной и сестра Алмы с мужем и малолетней дочерью сели в машину, поехали в сторону Женевы, вдруг неожиданно мы по телефону постоянно связывались, и нам дети говорят, что все, сейчас нас тоже арестовывают. 5 полицейских машин с мигалками подлетели к машине наших детей, остановили, окружили и начали свои грубые действия по отношению к нашим детям и пассажирам в машине. Но когда проверили документы, они поняли, что в этой ситуации они просчитались, поскольку полиция была уже другая, это была своего рода дорожная полиция, которая пыталась предотвратить преступление, как потом было объяснено. Но наш сын Ильяс вместе с полицейскими машинами увидел еще одну машину, в которой, как ему показалось, сидели лица посольства Казахстана в Италии. Ну, по крайней мере, по лицам было понятно, что это наши земляки. И полицейские сказали, что поступил звонок, как и в нашем случае, отель Кемпинский, поступил звонок полицейским, и там точно так же поступил звонок полицейским, якобы вот на этой машине, описали машину, номера машины, вывозят педофил вывез маленького ребенка. Ну, в машине была заплаканная наша невестка Мадина, она невысокого роста, можно было ее принять за ребенка, которого выкрал ее муж Ильяс Храпунов. Полицейские извинились, и наши дети продолжили свой путь в Женеву, и мы пережили очень такие тревожные часы, пока они не заехали на территорию Швейцарии. Вот этот момент как раз и подтверждает, что режим Назарбаева дошел до крайней точки. Он уже воюет с женщинами и с детьми. Он ворует жену с малолетним ребенком в Италии и вывозит в Казахстан и пытается ее осудить, а ребенка сдать в детский дом. Вот в этом заключалась его такая очень умная в его понимании месть по отношению к заложнице, к своего оппонента, которого он не может достать сам лично и через свои структуры, так расправиться с его женой и с его ребенком. Вот еще раз подчеркиваю, в этом вся сущность Назарбаева, его режима. Он всех своих близких соратников повязывает вот такими грязными делами, повязывает кровью многих, для того, чтобы они постоянно находились в напряжении и ни в коем случае не вышли из состава его команды. Тогда он будет уже и их наказывать. Это еще раз подчеркивает то, что вот это событие, которое произошло в Италии, это победа всех демократических сил. И это подчеркивает, что теперь Назарбаев и его приспешники, Токаев и еже с ним,
конечно же, получили очень мощный удар в связи с тем, что режим выкрал жену своего оппонента с малолетней дочерью из Италии. Именно выкрал. Это гнусное преступление по отношению к женщине и к ребенку. Это карается по закону. И то, что получили правоохранительные работники, которые организовывали все это грязное мероприятие, получили по заслугам, это радует. И надеюсь, что это будет прекрасным примером для судебных систем других государств, которые сегодня еще вынашивают какую-то идею оказать помощь, я имею в виду политические круги, вынашивают идею оказать помощь режиму Назарбаева для того, чтобы справиться с оппонентами Назарбаева в Европе. И я надеюсь, что демократия победит. Режим Назарбаева, он уже на грани катастрофы. И думаю, что все счастливое будет у нас еще впереди. Спасибо.